Любимый, когда меня спрашивают, а почему именно он, или как ты поняла, что он тот самый, я отвечаю, с ним спокойно. Спокойно, наверное, это то слово, которое в точности описывает мои нежные чувства к тебе. Ты тот мужчина, с которым мне никогда не было и никогда не будет страшно, что бы ни происходило в жизни. Твой характер, твое отношение ко мне и к жизни в целом вселяют в меня уверенность, что через 50 лет я буду рядом с тобой. Буду также ощущать это светлое чувство спокойствия внутри и любви к тебе. Именно с тобой я поняла, что такое уверенность в завтрашнем дне с мужчиной. И что бы жизнь нам ни приготовила, я знаю, что если рядом будешь ты, то я справлюсь. Точнее, мы справимся. Я тебя люблю. Когда-то давно я написал тебе эти слова ночью, а чего на утро. Мне уже было жутко неловко, потому что мы были с тобой всего лишь друзьями. В тот момент я и представить не мог, что однажды буду стоять здесь, среди близких друзей и родных. Напротив будешь стоять ты, та самая Машка, которая была за тысячи километров от меня. И в этот самый момент я... В этот самый момент я... Спасибо. В этот самый момент я хочу сказать тебе спасибо. Спасибо за то, что ты всегда была... Всегда верила в меня. Даже когда мне приходило и тысячи... Про себя я не забуду. И когда... Лиз, вы тут... Кого ты перепила, Маша? Я боюсь, что это не тебя дотрагивается. Даже когда мне приходили тысячи отказов по работе, ты подбадривала меня, и твоя поддержка вдохновляла меня на то, чтобы я пытался снова и снова. Даже в те редкие моменты, когда у нас с тобой был какой-то разлад, мы всегда пытались найти выход вместе, мы разговаривали как лучшие друзья. И поэтому, именно поэтому я безумно счастлив, что судьба подарила мне не просто лучшего друга, а лучшего друга в обличии самой прекрасной девушки, с которой мне все по плечу. Ведь каждый день ты даришь мне желание жить полной жизнью. Ты учишь меня проще относиться ко многим вещам. Ты учишь меня ни в чем не видеть преград. И только мы знаем, какой долгий и нелегкий путь мы проделали с тобой, чтобы оказаться сейчас здесь. Я благодарна тебе, что на протяжении 6 лет ты всегда поддерживал меня. Ты принимал меня в любом настроении. Ты смешил и поднимал мне это настроение даже в самые серые дни. Ты был рядом, когда у меня опускались руки, и своей поддержкой ты дарил мне вновь крылья. И ты продолжаешь это делать по сей день. Благодаря тебе я с огромной радостью...
испытываю самые нежные и трепетные чувства, когда думаю о этом будущем с тобой. И я знаю, что так оно и будет. Я люблю тебя. Yeah, I can get used to this.